Синие. Здесь в данном случае украшение купленное Маракеши. Это камень с виталом да, и студент. Да, да. Можно и в шапке тоже красиво. платье. скажу, Это платье моделировалось на, манек... на манекене, потому что тут без бокового шва как бы кутюрная сделана, а потом уже размножена по моделям X, S, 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 M. Если вы помните, у нас была такая беженая uh -huh. А мы, я нашла такое кружево. Ну, опять же, весна. Зелень, фиалка, бордом. Вы увидите это кружево еще в сочетании с другим цветом. потом увидите, а хотите? то mm -hmm. вы видите как мы из нарядного с теми же ну, рельефными линиями сделали красиво mm -hmm. просто повседневное для работы mm -hmm. Это, как бы более спокойный такой бы, груненький потом когда вернулась и крылья мы поделаем уже вообще не будет все я это жилетка. Потому что я, например, с этой жилеткой летаю, даже не в сезонном пальто, чтобы было легче. Одел, поддел, сняла она легкая, на не видно. Мы их шили с шифончиком, потом решили сочетать с трикотажиком. Вот это то белое платье, которое мы нарядили, повторили в триде. Это от не реки. Музички. То есть, как бы, совершенно по-другому стало смотреться. Нет, мы издали нам не эту линию, вот эту вот, которая талия, потом пёздочки, а Оно и джерси. И, и у кого нет такого ошибка, не делают, они у кого они есть, просто оно ну, хорошо прячется. Они не на ту пору пузу девочки говорят, а Юля говорит, а они сказали, что я прекрасна. Легкая небрежность. Опять же, шерсть трикотажная спинка и делает комфортный жакетик, делает его облегченным. И если мы попросим Юлечку э, снять и показать, что у нас не э, снять вообще, и показать, что подкладка без подкладочки вообще на спиночке. То есть эластичный, комфортный, удобный. Ну, как это? Ну, представляете, что у вас спиночки, только полочка. Это вот не нужно обязательно. И у нас, у нас просто купили такой же был с бежевыми газовыми косами. Ну, мы кроем их, кто зайдет, идут ну, парень с девушкой. Мы кажем, да я хочу думать. Бальтишка тут э, ткань безворсовая, э, ну, вечная, это как шинельное стекло, которое, ну, это, которое вообще ничего уже не произойдет. По, по наследству, по наследству да, уже У меня такой черный фальтишка, летала в нем тоже внутри, наверное, года нет. Шок, летение непонятного, потому что как трикотаж, на самом деле это шок. Ну и цвет. Цвет, конечно, бесплатный. Опять же, продумывали, что... Особенно еще когда весна, и когда вот то ли жарко, то ли не жарко, не понимаешь, как одеться. Ну, мы, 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 это наша постоянная. Черно, все. все. Вот сейчас к весне мы сделали в темно-синем виним и в бежевом. И в розовом да. А вообще, ну, в прошлое я же лето в черном. Ну, черный, конечно, он под все. Я не одену, потому что намотался. Это не это ваше мое да? Я цвет нашего. это наше место. Да, да, все сезон, да. же, а это суши, ручная работа. Да, да. прилагается, да? Я думаю, она может выступить, наверное, только в Решили его немножечко освежить весной. Сейчас яблони цвет, ой, не яблони, а дябрикосы цвет. И так хочется. Я мне девочки можно одевать, диване, как раз можно. с нужно на это специальный Потому что, в принципе, если вечерний вариант нужен такой конкретный, переворачиваем. А если нужен просто декольте и там запах у нас, там на лето, например, то мы же его надо попросить, а девушка какого-то. Я вообще не знаю, что это одно и то же платье. Даже больше как И э, ну, мы показали очень-очень маленькую часть всего, что мы вообще можем. И немножко анонсирую э, то, что мы делаем. Например, это Пьера э, предложение э, открыть э, здесь у нас French Store интернет-магазин французской продукции. Французская продукция не та, которая делается там на Подоле или в Одессе а или под просто... А, ну настоящая. То есть понятно, что мы, ну кажется, это не такая быстрая доставка и у нас нет складов, но просто если, например, хочется вот чего-то вкусненького или такого эксклюзивненького, то это тогда Ба, мы приглашаем да. френч-стол. Да. Ну вот, каждый раз, или, ну и чего то пробуем, И каждый раз проводим разного, ну мы, мы разные мы, мы готовим и кушаем. Мы проводим белый вечер и мы ну, просто дарим мир и спокойствие людям. С рояли, и, мне очень bueno. понравилось, когда приглашали пианистов. Да, это как раз было типа, из да, самое главное, вы шьете и одеваете. <с fits> вот, мы шьем и одеваем. Анжеличка, да? Да. Вставалось бы на 60, там талия и на 60.

Шамарин. Короче, он туда, опять блюс шоколад, там уже можно без граммов, без миллиграммов, без килограммов сливки. Просто, да, немножечко для смягчения например, сливками. Короче, фондю без Ну, <laughs> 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 uh, У нас в плане еще сырная фондю. должен быть... Ну, no, это, это в следующий раз. Спасибо. <laughs> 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 <laughs>

Курску то вам хватит у на нас будет.